Сегодня на Ставрополье более 70 человек с приступами кашля и удушья эвакуировали из детского сада, при этом сообщается, что в помещениях дошкольного учреждения не было обнаружено угарного газа. Инцидент произошел днем 14 сентября в Ставрополье. Там в детском садике «Звездочка» у малышей, а также взрослых сотрудников появилось удушливое состояние и кашель. Об этом сообщили в пресс-службе регионального управления МЧС России. По предварительной информации, из дошкольного учреждения пришлось эвакуировать 57 детей и 14 взрослых. Известно, что происшествие зафиксировано на первом этаже трехэтажного здания. Сотрудники аварийной службы оперативно обследовали здание специальными приборами. В помещениях детского сада не было обнаружено угарного газа. По предварительной информации, дошкольное учреждение подключено к центральной системе отопления, газовых труб на территории нет. Детей осмотрели медики и, к счастью, пострадавших среди них нет. На данный момент жалоб на здоровье у воспитанников детского учреждения нет. Подробности и причины инцидента предстоит выяснить правоохранителям.